часики работает. Сейчас внутрь пойдем посмотрим. Йоу, ребятки, всем привет! Узнаете автомобиль? Да, я специально вернулся для вас, чтобы этот автомобиль поближе рассмотреть. Я вам расскажу, куда надо смотреть, где стоит цена, расписано все. Посидим внутри. Погнали! Так, вот мне его завели. О, какой божественный звук. Вообще тема. Так. Посмотрим, что у него там внутри нас ожидает. Так. Серая кожа. Смотрите, это 90-е. Смотрите, какая строчка. Просто. На машине сейчас посмотрим, сколько пробег. Так. Вот пробег 178 тысяч. И сейчас посмотрим, в каком состоянии салон. 286 лошадей. 4,4 объем. Пятидверная. Четвертый катализатор стоит. 98-го года. Вот она. Вон, 98-го года. Так, сейчас я вам быстро прочитаю, что тут стоит. И потом полезем внутрь. Так, АБС. Свет какой-то. Подлокотник. Борткомпьютер. ESP. Парковка сзади. Парковка спереди. Электрические окна. Электрические зеркала. Электрические сидушки. Вот это стоит Innenspiegel automatisch. Это значит, когда вам дальним светом светят сзади, когда вас не слепит. Так, климат-автоматик, руль с кнопочками. Это у нас колесики. Так, теперь навигация. Это у нас туманки. Не курящий. Вот так стоит, nicht Raucherfahrzeug. Это не курящий. Так, чек-гефлект. Это у нас люк, серволенкум, подогрев сидушек, зимняя резина есть, саунд-систем, спортивный, у него амортизаторы стоят, спортпакет, спортивные сидушки, темпомат, тракшн контрол, ксенон, и все двери закрываются. Так, все, пойдемте внутрь. Так. Вот memory. На сидушке. И поехала, родимая. И вперед. И вверх. И вниз. И назад. И вперед. И подголовник тоже ездит. Вот так вот. Так, ну что, залазим внутрь. 178 тысяч пробег. Ну, вот так выглядит состояние. Смотрите, кнопочки не заюзанные. Просто божественно. 98 год. Офигеть, смотрите, как раньше автомобили делали. Видите, железная каемочка, сеточка. Вот так вот педали выглядят. Это, кстати, ручной тормоз сразу, как на файтоне. У меня был. Вот тут его попускать. Это подсветка приборки. Ну, это свет включать. Так, ну что, залазим. Сейчас вам покажу вот так салон. И залазим внутрь. Так, ребятки, ну что, залазим. Закрываем двери. Так, я очки сниму. Ну что, показать вам, как тут все выглядит? Офигенно. Сейчас покажу. Смотрите. Приборочка. Видите, все показано. Никаких ошибок, ничего. Темпомат. Это я даже не знаю, что за кнопка. Это плюс-минус. Вот темпомат включать. Телефон.
Радио, громкость, сигнал. У нас бензинчик 20, меньше 20 литров, 240 на спидометре. Как она тихо работает, офигеть. Под дерево все сделано вообще. Посмотрите, какой кайф. Вот это вообще прям ажиотажно, конечно. О! Дадим газку. Прикольно. Как вам, ребятки? Пишите в комментарии, какие вы хотели бы машины еще увидеть. Я пойду для вас поснимаю вообще без проблем. Продолжаем. Так. Вот наше радио. Ну, тут вот можно было кассету вставить. Вытащить кассету. Это 1, 2, 3, 4, 5, 6 диск. Тут, наверное... Или... А, нет, это кассеты, наверное, туда улетают. Вот такая вот приборка климы. Смотрите, какая прикольная, да? Подогрев сидушек. Вы посмотрите, какое состояние кнопочек. Это задняя Роллада. Сейчас покажу, смотрите, прикол. Нажимаем кнопочку. Хай-тек. Так, это парк-контрол у нас. Это сидушка с подогрев с другой стороны. Так, тут у нас бардачок маленький. Ну, тут в основном подкуриватель. И здесь еще один. О, этот лучше работает. Это пепельница, наверное. Да, ребятки, посмотрите, 98 год, смотрите. Какой кайф. Кожа вообще в офигенном состоянии. Ну, вот тут вот чуть-чуть как она помятая, но она не порванная, она не подранная. Смотрите. Смотрите, какой кайф. Бардачок. Класс. Вот так вот. Смотрите. Подголовничек. Люк. Я вот люблю светлые салоны. Не знаю, как вам, но вот мне нравятся светлые салоны. Вот это что такое? Подстаканники, походу. Не работает. А, во. Только сказал, не работает, все работает. Я сам даже не знал, что это подстаканники. Я думал, они в подлокотнике, ну. Ага, здесь у нас какие-то конфетки. И вон там что-то стоит, как открывать его, чтобы внутрь попасть туда уже. Так, ну что, давайте сядем назад. Назад сядем. Сейчас посмотрим оттуда сюда, как тут выглядит. Ребятки, вот мы попадаем назад. Смотрите, какое все классное, а? Офигеть. Это у заднего пассажира вот такой прикол. Колоночки, тут колоночки. Все кожей, дерево обито. Офигеть, салончик классный. Ну что, садимся? Так, ну что, ребятки, что вы скажете про автомобиль? Я бы такой бы себе купил бы, конечно, не за такую цену. Я бы себе взял бы такой автомобиль, прикольный. Вообще, шумоизоляция хорошая. Есть, конечно, лучше, но не все же в этом жизни иметь. Так, вот так выглядит сзади. Вот in, out, ТВ. Тут заглушка. Печечка. Сзади вот такие кармашки есть. Вау, смотрите. Даже вот здесь под дерево все сделано. Вот. Итак, раз, два, три. Опа, плавненько убирается. Вот так выглядит сзади салон. Это дерево камера передает чуть-чуть светлее, оно чуть-чуть темнее. Вот так вот.
Так, ребятки. А вот и ключик от вот этой BMW. Чё, посмотрим? Ну да, он, конечно, видел лучшие времена, но посмотрим, что в ней внутри. Опа, электрический, что ли? Ох ты какой багажник. Смотрите, какое у него офигенное просто состояние. Тут что-то от BMW еще даже лежит оригинальное. Штрасса, это от навигации. 2000-2002 год навигация, короче. Так. Вот, смотрите, вот тут. Вот так карты вас будут показывать. Оригинал BMW. Так, тут где-то у нас донкратик. Вон там вот аккумуляторы. И там вот он донкрат. Вот. Что у нас должен быть? Кто-то. Ага, вот. CD Changer. Оригинальный от BMW. Ну и, как всегда, проверяют BMW-сты. Так, смотрите, весь набор. И щипцы, и отвертка. Кто не видел, что это такое, вообще даже не знаю. Да, даже чтобы колеса откручивать, болтик тут. Все тут. Крючочек. Это треугольник. 10 ключик, 13 ключик, 10, 8. Вот такой специальный ключ. Вот такой. Все на месте, ребятки. И все работает. Так, закрываем. И присосался. Так, ребятки, открываем капот. Ух ты, какой тяжелый. Вот он. 4,4 литра. 286 лошадиных сил. Вот такой здоровенный. Вот он, красавец. Смотрите, какой. Потеков не вижу. Название BMW еще даже присутствует. Теперь я знаю, почему 22 тысячи за нее хотят. Состояние просто бомба. Так, ребятки, вот так машина выглядит снизу. И вот эти вот трубы вы слышали. Йоу, ребятки, короче, если вам понравился обзор на этот автомобиль, вот этот, я снимал вот здесь, называется Lord Reifendienst. В Цуффенгаузене, ссылочка будет в описании. Они, короче, тут занимаются и колесами, и диски продают. Слышите, там меняют колеса. Вот такой вот салон. И напишите мне, вы хотите вот на этот Mercedes обзор или нет. Если да, сделаем.